Майдан для нас не новость, вы же это понимаете. Это же не первый раз. И вы знаете, с первыми майдановцами Виктор Ющенко, прошу, я до сих пор дружу. У них свои вопросы, у нас свои вопросы, и мы будем на этом строить свою политику. У них свое государство, у нас свое государство. У нас единые цели по Украине. Украина должна быть целостной. Никто не должен раздербанить эту великую страну. И она нам не чужая. Поэтому не надо переживать, что вот ай-ай, там что-то случилось у нас будет. Надо переживать за то, что наши люди там переживают вот этот тяжелый кризис. Это очень тяжело. И это только начало. Знаете, красиво на площади можно говорить, можно призывать чему угодно, но завтра ведь начнутся вопросы экономики, финансов, людям надо платить пенсии, зарплаты, людям надо дать работу в конце концов. Вот что завтра встанет перед революционерами, какие вопросы. Поэтому если э, все по-доброму, по-мирному, мы обречены жить с ними в дружбе и согласии. Но вы не должны в голову это брать особенно. Беларусь и Майдан попробовали сделать в 2010 году. Знаете, единственное, что вот я часто так думаю, вот теперь наш народ понял, что могло бы быть, если бы мы этому попустительствовали. Но мы же ни водой не поливали, ничего газ не применяли, никому ничего не ломали. Но если ты дотронулся для, до военного человека, до милиционеров, до спецназовца, который вас пытается там разнять, ответ будет мгновенный. Даже не власть. Ну как это я могу позволить, чтобы военному человеку плевали в лицо? Он, это же наши дети. А тем более убивали. Поэтому вы не переживайте, все будет нормально. Мы ничего друг друга не взяли, мы ни у кого ничего не украли и шикарного за чужой счет ничего не создали. Там довели уже и людей до такого состояния, что некоторые махнули, думают, хуже не будет. Поэтому вот это главное, чтобы у людей была работа, кто цимбалы, кто с кистью художественный, кто поет, кто играет, кто танцует, но люди должны быть заняты.